Сейчас я быстро напомню, что было в предыдущей серии. Я помогала делать педикюр соколам. Усыпили сокола для того, чтобы сделать ему педикюр. Приготовила вкуснее шефа мишленовского ресторана. Мне кажется, я такая талантливая, знаешь, когда меня хвалят. Вот это, мне кажется, я все могу, все могу. И даже ездила на почти космической машине. Есть уже и автобусы без водителя, ни руля, ничего. Чудеса, я вам скажу, да и только. У Насара Аль-Мансури очень интересная работа. Каждое утро он садится вот в такой автобус, но едет не по оживленной трассе, а по пустыне. И встречают его не коллеги в офисе, а страус Антонио, носорог Анита, гепарды Джонни и Джоанна. Они супруги. Судя по всему, здесь разрешены отношения на рабочем месте. Ну и любимчик Насара – жираф Кенни. И только с ним Насар делится своим завтраком. Вы скажете, работа мечты. И Насар это подтвердит. А главное, ему даже в Африку ехать не надо, чтобы тусоваться с Кенни. Ведь все эти животные живут буквально в километре от его дома. Добро пожаловать в Абу-Даби! Это жизнь других. Давайте напомню вам немного про Абу-Даби. Живет тут около 4 миллионов человек. Абу-Даби входит в тройку самых дорогих городов Ближнего Востока. А еще говорят, здесь все спокойно настолько, что полиции нечем заняться. Но если бы я родилась в Абу-Даби, то я бы каждое утро завтракала с жирафами и львами, как Насар Аль-Мансури, гид сафари. А может, как Абдурахман Аль-Шамси, на пенте нашла воду прямо посреди пустыни и стала выращивать рыб на своей ферме. И учиться бы пошла не просто в университет, а в один из 10 лучших университетов в мире по изучению искусственного интеллекта. И как Эмилио Вилья-Куева дрессировала бы роботов. Если бы я родилась в Абу-Даби, то однозначно на свет я появилась бы в одной из местных больниц, потому что отдельно роддомов здесь нет. Я пришла в частный роддом. Тут рожают и местные, и не местные. И, естественно, местным все бесплатно. Ну, как бесплатно? Все по страховке. Местные предпочитают рожать в больнице, потому что здесь им оказывают помощь, и они уверены, что в критический момент все будет комфортно и под контролем специалистов. Только небольшой процент выбирает рожать дома. Первое, что меня удивило, так это подготовка перед беременностью. Перед тем, как тут люди хотят пожениться, они должны пройти генетический тест. Вот тут он проходит, вот видите. Государство основало много программ, чтобы обеспечить здоровое рождение детей, потому что все коренные эмиратцы, которые женятся, должны пройти генетический тест, чтобы предупредить разные генетические заболевания. Государство поддерживает коренных эмиратцев во время беременности и покрывает все, от начала и до финиша, до родов. Дальше, если все хорошо, можно выбирать гинеколога. На сами роды можно и мужа взять, и маму, и сестру. Я нахожусь в стандартной 30-метровой
палате. То есть это не вип, не шмип никакой. Вот тут женщина родила, отдыхает, тут же у нее ребенок, тут же у нее 2 бутылки воды и пачка салфеток. И, конечно же, тут может отдыхать вместе с ней и муж. Душ и санузел, все здесь. Если вдруг, когда ей приносят 3 раза в день еду, а ей приносят 3 раза в день еду, вдруг ее приносит мужчина, то вот так вот делают шторку, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Она вон там лежит, мужчина тут заносит, муж набирает и на свидание. Ну, это вот все, что есть вот в этой стандартной палате. В роддоме женщина проводит в среднем 2 дня, а после кесарево сечения 3-4. И все, можно домой праздновать выписку. А если захочется выбрать для ребенка интересный спорт, то можно отправить его на серфинг. Если вы думаете, что в пустыне нельзя заниматься серфингом, вы глубоко ошибаетесь. Можно, здесь в Абу-Даби можно. Вот тут, вот. Я, правда, не понимаю, как, но как-то можно. У нас здесь самая большая искусственная волна в мире, и мы этим очень гордимся. Самая длинная, самая высокая и самая широкая волна в мире. И каждый день здесь занимается по 30-60 человек. Как вы уже поняли, в Абу-Даби даже если волна для серфинга, то обязательно самая большая, самая высокая, самая-самая. Если тренер, то олимпийский чемпион, не меньше. Мы взяли лучших тренеров со всего мира. Это олимпийские тренеры по серфингу. Мы привозим коучей из Шри-Ланки, Португалии. Со всего мира мы собираем только лучших. Итак, для тех, кто хочет научиться серфить, этап номер 1. Никакой воды, только трава. Да, мы начинаем все на траве. Господи, как на лыжах. И стоит занятие, наверное, тут как участие в Олимпийских играх. Стоимость занятия доступная. У нас есть сессии для начинающих, которые по цене стартуют от 30-50 дирхам летом и доходят до 300 с лучшим тренером в мире. Тут больше сотни постоянных клиентов. Берут и новичков, и тех, кто с доской на «ты». Вообще, с 8 лет можно заниматься, но я брал и моложе учеников, а самому старшему 86. Этап номер 2. Берем настоящие доски и идем в воду. А главное, ничего покупать не надо, ведь весь инвентарь дадут. Занятия лучше забронировать заранее, а то тут такой ажиотаж, не протолкнешься. 70% серферов — это, конечно, туристы, а остальные местные. У нас тут классная комьюнити серферов. Ну и этап 3. Мокрые и счастливые, вы идете в бар пить кофе. Ну, так, по крайней мере, делал бы я. Но мне долго рассиживаться и пить кофе не приходится, надо ехать работать. Я пришла в университет. Конечно, все здесь пафосно, красиво, но, с другой стороны, я другого и не ожидала. Мне обещали показать факультет искусственного интеллекта. Что это такое? Не понимаю, но интересно. Идем посмотрим. Ну, красота! Мы уникальный университет, занимающийся только искусственным интеллектом. Тут собраны самые передовые технологии, которым позавидовал бы сам Илон Маск, наверное. Но если бы он вдруг решил поступать сюда, у меня есть хорошие новости. Сейчас, внимание. Этот университет входит в топ-10 лучших университетов мира по искусственному интеллекту. Больше того, учиться тут можно бесплатно и местным, и иностранцам. Больше того, проживание бесплатно, еще платят страховку и платят стипендию. Что вам еще надо, а? Просто, пожалуйста, учитесь хорошо в школе. И больше ничего. Умный просто должен быть человек. Вот только учиться здесь и еще та задача со звездочкой.
Очень сложно. Это учреждение с мировым статусом, и от вас ожидают, что вы будете учиться на действительно очень высоком уровне. У нас есть экзамен в середине курса, и каждый семестр у нас добавляется новый курс. Важно иметь мотивацию, потому что вы окружены лучшими преподавателями. Есть все самые лучшие в мире ресурсы, чтобы добиться успеха в искусственном интеллекте. А поступить сюда вообще удача. Нам приходит более 6000 заявок, а принимаем мы менее 5%. Мы смотрим в первую очередь на ваше академическое образование. Вы должны прийти с фундаментом, который поможет вам добиться успеха в нашей программе. Мы смотрим, в каких проектах вы участвовали, изучали искусственный интеллект. Также нужны рекомендательные письма и резюме. Зато если уже попал сюда, то можешь считать себя победителем по жизни. Учатся магистры 2 года, доктора наук 4. Для приезжих есть кампус. В нем парни и девушки живут в отдельных зданиях. Так что во время учебы мысли только о новых знаниях. Я иду в салон красоты. Кстати, салоны для мужчин и для женщин тут все раздельные, поэтому мой оператор тут будет первый. И как раз в салоне я встретила европейскую клиентку, и мне есть что у нее спросить. А вы тут давно живете? С 2008 года. А местные женщины вообще часто любят ходить вот в салоны, вот ухаживать за собой? В салон ходят как на ритуал, раз или 3 раза в неделю. Обязательно хамам и марокканская ванна. Работать в нашем салоне могут только женщины. Работников мы находим по рекомендациям или в соцсетях, или на специальных сайтах. Я приглашаю специалистов из-за границы, например, филиппинок или бразильянок. А дорого стоит тут стрижка? 200-250 дирхамов – это нормальная цена. А это дорогое удовольствие? Все могут себе позволить? Или это все-таки, дорого? Тут есть салоны для разных социальных слоев населения и на разный кошелек, так что каждый может себе позволить. Если сравнить с Европой, то процедуры красоты доступнее. В среднем в месяц на процедуры красоты женщины тратят 1500-2000 дирхамов. Женщины любят ухаживать за волосами, делают специальный уход, маникюр, педикюр. Некоторые женщины стабильно ходят на массаж, покупают пакет и ходят каждую неделю. Делают скрабирование тела в марокканской ванне. И тогда кожа просто сияет. Но есть одно, без чего местная женщина не выйдет на улицу. Вернее, это 2 вещи. Ну вот я вот смотрю, вот иностранки не красятся, а вот местные женщины, я думаю, что вы макияжу, наверное, уделяете очень много времени, да? Местные обязательно делают макияж, это важно. А еще эмиратки носят исключительно традиционную одежду – абаю. А в салоне могут все снимать. У мужчин тоже своя традиционная одежда. И неважно, работаешь ты в помещении под кондиционером или на жарком сафари-гидом. Кстати, свое сафари тоже есть в Эмиратах. И все мне советовали туда поехать. Ну, я и поехала. Вот такой автобус, куда садятся туристы, абсолютно безопасный. Все закрыто, даже, знаете, как я была в Кении, там были клетки такие, куда можно было пальцы просунуть. Тут даже такого нету, но есть вот балкон, можешь выйти подышать воздухом. Идем. Ой, тебя шатает. Тут все горячо и много песка и пыли. И вот так ты едешь. Красота? Скажи, пожалуйста, как долго вообще вот вы строили это сафари? Нам понадобилось 4 года, чтобы все тут создать. Зебра, Зебра. зебра, зебры, 3 зебры, 5 зебр. О! Сколько вообще животных здесь? У нас здесь водится 22 вида животных. Более 4000 особей. Откуда вы их привезли? Эти животные приехали из Африки. Сафари занимает более 217 гектаров. Мы создали здесь привычную среду обитания животных. Все как в Африке. Для них есть все условия, чтобы им было комфортно, как дома. И мы видим, что животные тут счастливы. Конечно, они счастливы. Они тут свободны. Это же не зоопарк, где ты в клетке.
Смотрят такие реснички. Давай, морковка. О, говорит, слышь, подъедь. Боже, какая красота. Можно я тоже, да. На. Класс. А вон тот голодный, на. Другу не хочешь дать? Другу дать. Стоит такая экскурсия 200 дирхам, это если вы едете вот в таком автобусе. Если вы хотите ехать на индивидуальном джипе, это будет стоить 1000 дирхам. Ну, экскурсия где-то около часа. То есть едьте и наслаждайтесь. Кстати, а как в Абу-Даби обстоят дела с домашними животными? В прошлой программе я была в гостях у Абдуллы, и у него были и кошка, и собака. А я смотрю, у тебя тут миски, тут и для и кошки у тебя есть, да, и для собак какие-то, я смотрю, корм для собак. У тебя тут животные живут? Да, у меня есть и кошка, и собака. Мне сказали, что собак у вас тут, не имеют. Никто в домах не держит. Почему? Заводить животных здесь можно, но для местных это не совсем привычно, так как в исламе отношение к собакам довольно сдержанное, и многие предпочитают дома их не держать. Например, когда я выхожу на улицу с собакой, даже на поводке и на расстоянии, люди могут стараться обходить нас стороной. Ну, у вас какие-то есть требования, не знаю, ты везде можешь гулять с собакой, должен за ней убирать, и в наморднике она должна быть. Какие, может быть, у вас какие-то специальные требования есть? Город пока нельзя назвать полностью pet-friendly, но ситуация постепенно улучшается. За последние годы появились специальные парки для выгула собак, даже пляжи, куда можно прийти с питомцем. Но ограничения все-таки остаются. Например, в торговые центры с собакой вас, конечно, не пустят. Ну, у вас так жарко, я не видела ни одного человека, который бы гулял с собакой. Наверное, и вы ночью гуляете с ними. Что я уже поняла, в Арабских Эмиратах принято собирать все самое лучшее со всего мира. Вы очень удивитесь, но тут есть традиция пить чай в 5 вечера, прям как в Великобритании. Мне сказали, что тут очень популярны чайные церемонии. Пришла, сижу, жду. Сейчас узнаю, что они тут делают на этих чайных церемониях. Сказали, сейчас мне ее сделают. Мне нравится же чайная церемония. Так, пока вижу только еду, закуски. Чаем пока и не пахнет. Это всегда приносят для чайной церемонии? Да, это обычный набор к чаю. Фавала на эмиратском означает «собраться вместе». Каждое блюдо в сете рассказывает историю. Не только вкуса, но и места. Вместе они символизируют 7 эмиратов. Шеф приготовил сладости из ингредиентов из каждого эмирата. Действительно, послеобеденный чай берет свое начало в британской культуре, но фавала отражает традиции гостеприимства эмиратов. Я прошу прощения, а это все на одного человека? Это на двоих, обычно подается на пару. Подается около 10-12 наименований, включая закуски, сладости и булочки. Все они прекрасно сочетаются с чаем или арабским кофе. А поправиться они не боятся? Ну, за фигуру свою они не переживают? Или они потом в спортзал идут? Ну, придется в спортзал идти после такой обильной еды. А мне интересно, это можно, такие вот церемонии устраивать только где-то в ресторанах, в барах, или дома местные жители тоже могут устраивать вот такой шик, блеск, чайные церемонии? На самом деле, семьи чаще так собираются именно дома, а не в ресторане. Правда, возможно, не так много сладостей ставят, но собирают на стол все самое традиционное для семьи. И самое интересное, что называется чайная церемония, но чаем тут и не пахнет. Ну, я думаю, может быть, чай тут не помешает? Вам какой? Черный, белый, зеленый чай? Местные какой пьют чай? Большинство пьют черный чай. О, давайте.
Чайная церемония стоит 220 дирхамов за стойку со сладостями, рассчитанную на двоих, плюс полный набор чайных гарниров и напитков. Это чайный таймер, чтобы следить за степенью заваривания. 3 минуты для черного. Целая наука – это время, которое я должна смотреть, чтобы чай заваривался. Японский должен 1 минуту, а китайский должен 2 минуты. А белый и черный чай 3 минуты. А травы 5 минут. Слава богу, что я травы не заказала. Так и ждала до завтра. Ну, слушай, ну так уже, не знаю, высохнешь от сухости. Давай, давай. Пить хочу, давай, давай, давай. Yes! Итак, мой чай готов. Окей, пожалуйста, часики ваши. Конечно, честно говоря, если бы я так бы пила бы чай, конечно, я этот бы чай пила бы и пила бы, пила бы и пила бы. Ну, потом бы кофе бы все бы запивала. Ну что, чин-чин? Есть еще одна традиция. Вот так. Девушки любят собираться женским коллективом, без мужчин. И у них для этого есть специальные женские дни. И они тут не раз в году, как у нас 8 марта. Вот когда женский праздник, ну, вы сами понимаете, вот раз в году, да, вот такие подарки, это просто великолепно для женщин. А местным женщинам повезло еще больше, потому что женский день у них бывает и 6, и 12, а у некоторых и 50 раз в году. И вот эти подарки для них постоянно, понимаешь, прибывают и прибывают. Ой, какое колечко. Я тоже хочу такие праздники. Мы собираемся вместе, дарим женщинам цветы. Для нас выделяют специальные часы в заведениях, ресторанах и развлечениях, когда мужчин не пускают. И можно говорить о чем угодно и веселиться. Ходят местные и в гости друг к другу. А за свежими продуктами для пышного застолья можно поехать на местный рынок. Хотя неизвестно, как при такой жаре им удается не испортиться. Но разгадка оказалась на поверхности. Я приехала на рынок. Обратите внимание, что он весь крытый. Сейчас посмотрю, что ж там продается. Мы ходим за продуктами раз в неделю и тратим где-то 1000 дирхамов на 7 человек. И это норма. Короче, лук стоит 3 дирхама килограмм, а картошка 2 дирхама. Бананы стоят 6 дирхам килограмм. А черешня стоит 14 дирхам. Самая дорогая черешня. Арбуз на рынке стоит 3 дирхама килограмм, а дыня 5 дирхам. То есть фрукты вообще какие угодно. Интересно, это дорого или нет? Но говорят, что часть местных жителей на рынок не ногой. Им только супермаркеты подавай. Но я и пошла в супермаркет. Вот нашла небольшой маркет. Сейчас посмотрим, какие тут цены и вообще, что продается. Ой, это хорошо, свежо, прохладно. Курица 12,50 замороженная. Так, молоко 12,50, 2 литра. Подсолнечное масло стоит 18. Кукурузное стоит 22 дирхам. Так, идем дальше. Ой, я хлеб нашла. Уже нарезанный. 7 дирхам. Мне сказали, что цены на продукты и на рынке, и в супермаркете абсолютно адекватные. Это совсем недорого. И это я все узнала у своих новых знакомых. Самое частое мнение, которое я раньше слышала, это женщины в Эмиратах очень закрыты и во всем повинуются мужчинам. Но что-то я смотрю, что женщин много на разных и даже руководящих должностях, да и закрытыми их не назовешь. На самом деле женщины в Эмиратах добрые, нежные, но сильные, независимые и самостоятельные. Имеют свое мнение и всегда его выскажут. Еще в салоне красоты я попробовала завести дружбу с местными. А вообще тут легко завести дружбу вот с женщинами, с местными, чтобы встречаться, вот общаться, по душам как-то общаться.
С местными женщинами легко познакомиться и подружиться. Они очень гостеприимные и такие добрые и классные, что это лучшая дружба во всем мире. Дружба с эмираткой — это навсегда. Мне сказали, что местные женщины очень закрытые и вообще они, не расскажут ничего и вообще сплетничать не любят. Это правда? На самом деле они могут говорить о детях, например, но не любят обсуждать личную жизнь, выносить ссоры из избы, какие-то проблемы рассказывать. Но если надо дать полезный совет, то ни одна женщина не промолчит. Так что можно спрашивать все, что угодно. От того, где купить одежду и в какой детский садик отправить ребенка. Так, ну что, хочу вам сказать, что пришла я в детский сад. Детские сады здесь все платные. Бесплатного тут ничего нет. За все платят. Действительно, в Абу-Даби нет полностью бесплатных детских садов для всех жителей. Большинство заведений в Абу-Даби частные, цена разная, зависит от местоположения, учебной программы и расписания. Но даже в платный садик попасть – большая удача. При том, что большинство из них рассчитаны на полдня с 8 утра до 2 часов дня. В группе собирается до 24 человек. Прием в нашей ясли осуществляется на конкурсной основе из-за высокого спроса, и места предоставляются в зависимости от результатов оценки и, собственно, наличия мест. А идут в детский сад дети в среднем с 3 лет. Вот так вот в группе дети играют, развлекаются, и они тут не спят. Но если дети же маленькие, правильно, они, устал ребенок, хочет отдохнуть. Вот тут есть уже постеленный, коврик на полу лежит, и вот подушечка есть. Дети, не кричите, пожалуйста. Снимать их нельзя, но слышно их очень хорошо. В общем, тут никто не отдыхает, а я бы с удовольствием, но я иду работать. В наших яслях учебная программа основана на игровой форме, и мы обучаем грамотности, счету, пониманию мира, учат исламоведение. Также у нас есть развитие таких навыков, как эмоциональная регуляция и забота о своем теле. Вот, это я сейчас зашла на кухню и взяла еду показать вам, чем кормят детей. На самом деле, многие дети носят с собой еду, но если родители, иногда, спешит на работу, но уже опаздывает, автобус уже уезжает, это я по своей памяти, то, в общем, родители могут выбрать еду и детям приготовят и накормят. Тут и паста, и рыба, и картошка, и овощи, и там еще фрукты, просто у меня только 2 руки. То есть хорошо. Если вас интересует, почему я показываю вам еду посреди коридора, то вот вам разгадка. Интересно, что тут нет ни столовой, ни какого-то специального места, где дети едят. Вот они где хотят, там и едят. Хотят в группе, хотят вот тут в коридоре. Вот это ланчбоксы, которые дети приносят в садик с собой, вот им дают родители. Вот тут я смотрю, и курица есть, тут термос какой-то специальный ланчбокс. Фрукты, хлеб, бананы, овощи, чипсы. И все. Ребенок до 2 часов дня грызет чипсы и идет домой. Дети приносят сбалансированную еду. Мы поощряем здоровое питание. У нас есть такая инициатива, как «Фрукты, овощ недели». И мы мотивируем детей пробовать новые продукты и питаться правильно. А еще, наверное, с детства им вкладывают правила дорожного движения, потому что я заметила очень интересную особенность. Сколько дней я здесь уже нахожусь, я не слышала, чтобы машины сигналили. На пешеходном переходе меня всегда пропускают. Вообще какие-то они, водители, все очень вежливые, ездят, мне кажется, не превышая скорости, потому что очень приятно как-то тут находиться на дорогах. В чем это интересный секрет, а? На дорогах в Абу-Даби очень безопасно. У меня есть машина, тут вождение гладкое, правила очень строгие. Не дай бог что-то нарушишь и заплатишь очень много денег. А еще у нас очень много камер. Никакие нарушения не спрячешь. Кстати, даже ездить на грязной машине нельзя. Если ты оставишь машину на паркинге грязную, через какое-то время ее эвакуируют и придется платить штраф.
За неправильную парковку можно отдать до 1000 дирхамов, а за превышение скорости и все 3000. А еще за каждый штраф насчитываются черные очки. И когда уже 24, то автоматически лишают прав. Так что понятно, почему тут на дорогах так спокойно. Меня сейчас везут показывать, как тут пустыню орошают водой. Вот вы знаете? Я лично нет. Ну все, go. То есть вот тут настоящий оазис находится? Да, это настоящий оазис. Люди здесь нашли воду и решили этим воспользоваться. В общем, в настоящей пустыне я была, а в оазисе еще никогда. Вот сегодня оазис выглядит вот так. Это древняя система, доступная и находящаяся в Аль-Айне, это Эмират Абу-Даби. При этом она идет на дальние расстояния. Ее построили здесь более 3000 лет назад, и система продолжает функционировать. Это очень важно для жизни людей и сельского хозяйства. Благодаря этому они могут выращивать растения и деревья. Вот это вот прямо, видите, вот эта вот вода, вот она. Я сейчас потрогаю, можно я потрогаю? Трогай, не бойся. Она горячая. Конечно, горячая. На улице же жарко, а она проходит еще и дальние расстояния, поэтому нагревается. Не знаю, градусов 40, наверное. Под землей она, конечно, холодная, но когда идет на поверхности, то под солнцем нагревается. В июне-июле тут очень жарко. Кстати, смотри, что у нас еще в оазисе есть. Сейчас сезон свежих фиников. А это прямо растет, что ли, здесь финики? Да, у нас где-то 3 или 5 видов фиников. И еще у нас на территории есть несколько манговых деревьев. И все это благодаря уникальной системе, которую даже ЮНЕСКО охраняет. И много туристов приезжает в наш оазис каждый год. Если честно, система такая сложная, самому и не разобраться, как она работает. Мне, правда, все пытались объяснить, но, как говорится, физик из меня не очень. Используется гравитация, чтобы достать воду из-под земли и доставить до других мест. То есть вот это вот сейчас вот идет вода, правильно, и орошает какие-то, я не знаю, что там, сады, правильно? А тут нет воды. Почему? Это путь, по которому доставляется вода. Она идет в одну из ферм. А потом тут перекроем и пустим по другому пути, в другую ферму. Это такой водный менеджмент. Вот так вот они и работают. Сейчас орошается одно поле, потом перекрывается и будет орошаться другое. Да? И так 1000 лет, правильно? И вот вам кажется, ну что тут особенного делать? Течет и течет себе вода, а вот и нет. Каждый день сотрудники следят, чтобы вода шла туда, где нужна. Мы каждый день сталкиваемся все с новыми и новыми проблемами. Поддерживать систему не так просто. Климат меняется, становится все жарче. Иногда тут высыхает, а иногда бывают половодья после дождей. Все разливается. Но нам важно сохранить эту традицию и передать следующим поколениям. Вот придумали они 3000 лет назад, как орошать землю, понимаешь, со своим оазисом. Вот у них через 3000 лет выросли пальмы, понимаешь, и теперь у них тут растут финики. Кстати, о финиках. Я на рынке была, в магазине, где фиников столько разных, что и за день не перепробуешь. Не верите? Ну, у вас, боже, у вас финики всех конфигураций мира, да? Это разные все или это они какие-то спелые, какие-то не спелые? У нас все спелое. А какой дороже, этот или этот? Вот этот, попробуй. 1 килограмм 75 дирхам. А вот этот за 1 килограмм 45 дирхам. Такой вкусный? Не могу больше говорить, потому что завязался весь язык. Есть вот черные, стоят 130 дирхам, и сказали, что они не сладкие для диабетиков. Какой-то спецсорт. Ну что они не сладкие? А вот это наш знаменитый дубайский шоколад. Ой, я видела такое в социальных сетях, посмотрите. Такая начинка. Сладкая-присладкая, наверное. Это очень вкусно. Сколько? 40 дирхам? 40 дирхам за 100 грамм. Смотри, что покажу сейчас. Это тоже дубайский шоколад. Розовый.
Обалдеть! Посмотри! Я такого не видела еще. Посмотри, розовый дубайский шоколад, а внутри это фисташки и вата. Вот вата, вот, которая, вот сладкая вата, которая наматывается. Это очень вкусно. Многие подписчики написали мне в социальных сетях: Жанна, если будете в Абу-Даби, обязательно зайдите в это место, не проходите мимо. И вот я проходила мимо и, конечно же, решила не проходить, а зайти. Идем посмотрим. Это я пришла в художественный музей, который делали мастера из Японии. Говорят, тут собраны самые уникальные цифровые арт-инсталляции. У нас в нашем музее 16 интерактивных зон. Каждая из них уникальная и особенная. Это феномен Абу-Даби. Мы собираем все самое уникальное со всего мира. И тут можно получить особый опыт. Территория огромная, 17 тысяч квадратных метров. И все тут заполнено уникальными произведениями искусства. Их создали всемирно известные специалисты из Токио. Сам проект состоит из двух основных зон – сухой и влажный. Каждый элемент меняет представление об окружающем мире и пробуждает фантазию посетителей. Тут каждая инсталляция – это абсолютный полет фантазии. Нигде ничего не написано, нигде никаких подсказок. Просто человек заходит в пространство, и вот то, что у него возникает в голове, то этим и является. Вот вы сейчас смотрите на это. Что вам кажется? На что это похоже? А? Вы скажете, наверное, что это похоже на Жанну на фоне божьих коровок. А вот и нет. Вот так сходили, фантазию себе расширили и поехали дальше программу снимать. Помните, я была на ферме, где бегали черные курицы? Так вот, на этой ферме заправляет, чтобы вы все понимали, пенсионер. И, конечно же, мне интересно, как же проходит пенсия в Арабских Эмиратах. Идем узнаем. А чем вы занимаетесь? Это моя ферма. Я тут все выращиваю. Деревья, растения, корма, виноград, все фрукты. Сим-сим. Я создал новую систему, которая называется аквакультура. Это большая рыбная ферма полного цикла. И я первый, кто построил такую систему в мире в 2003 году. А вообще мне вот интересно, у вас вот в Арабских Эмиратах как-то меняется жизнь после того, как человек выходит на пенсию? Или он также работает, также живет, и нет у него каких-то льгот, или все-таки пенсионеры здесь у вас, они на особом счету? Мне 54 года. Я уже пенсионер. Я свободен сейчас, живу интересно. И при этом работаю, развиваюсь, делаю полезное для мира и всего человечества. Моя ферма – это мое основное детище. Пенсия – это же не просто спать и есть. Мы должны работать до самой смерти. Стандартный возраст, в котором идут на пенсию – 60 лет. Но для граждан Объединенных Арабских Эмиратов с 20-летним стажем возможен выход на пенсию в 49. Пенсионеры в Эмиратах получают в среднем 10 200 дирхамов, а максимальная пенсия для граждан, работающих в частном секторе, повысили с 50 тысяч до 70 тысяч дирхамов в месяц. У меня 8 внуков. Я женился в 17 лет. Моему старшему сыну 37, а младшему 20. Что самое главное в воспитании детей для вас? Вы сегодня уже можете сказать? Вот вы своих сыновей и внуков по-разному воспитываете или одинаково? Нужно любить каждого ребенка, давать самое лучшее. Моя миссия – это научить подрастающее поколение ценить здоровую натуральную пищу и жить правильно.
Нужно беречь здоровье, тренироваться, развиваться. Это самая тяжелая работа – работа над собой. Мы живем в сложных условиях, среди пустыни, и мы должны быть готовы все время и ко всему. Это то, чему я учу своих детей. А что, на ваш взгляд, самое главное в жизни, вот для человека? Как вы думаете? Не сворачивать с правильного пути. И я до сих пор так живу. Я работаю, тренируюсь, развиваюсь, читаю. Надо жить по Богу, быть хорошим человеком, делать добро, много работать, думать, заботиться обо всех, трудиться для всего мира, для всего человечества, а не только для себя, потому что те, кто думает о других, это хорошие люди. Этот город мог бы быть Вавилоном. Столько разных национальностей здесь собрано. И, может, не каждый из тех, кто приехал покорять Абу-Даби, нашел свое место под его жарким солнцем, но если оставаться человеком и стремиться делать добро, то даже в Вавилоне каждый сможет договориться и жить счастливо. В городе возможностей у каждого есть шанс изменить мир к лучшему. А разве есть что-то важнее? It's no use living if you're already dead. It's not worth saying if it's already said. Even if it all goes over your head, believe it if you want to. So keep your eyes on the road and your head in the stars. Follow it down the rabbit hole just a little while longer. You can change anything if you want to. Sing it like ooh, if you want to. Sing it like ooh, if you want to. После времени, проведенного здесь, Абу-Даби так и остался для меня загадкой. Ощущение, что тут живут, как в сказке. С рук кормят жирафов, 3 раза в неделю ходят в салоны красоты, посреди пустыни создают оазисы, из чаепития каждый день делают целую церемонию. Что там, даже у соколов есть свои собственные апартаменты. А как сами местные любят Абу-Даби, они это скажут лучше, чем я. Обожаю Абу-Даби за его энергетику. Это мультикультурный город, тут множество национальностей, и такого больше нет нигде. У нас самая лучшая страна, и потому сюда приезжает много разных людей со всего мира. Абу-Даби мотивирует развиваться и достигать. Возможно, сказочная жизнь – это только фасад. А все потому, что жаловаться здесь не принято. С друзьями тут встречается, чтобы поделиться только положительными эмоциями. И если вы хоть на секундочку позавидовали жизни других в Абу-Даби, то не надо. Поверьте, ваша жизнь не менее прекрасна. Вы только присмотритесь.